Друзья, всем привет, всем доброе утро. Посмотрите, какое классное утро. Птицы поют, тишина, солнышко выходит. Июнь только начался. Я уверен, что вы помните мой прошлогодний ролик с этого пруда. Тогда я пытался поймать карпиков, карасиков, амуров. Сегодня приехал продолжить тестировать палочку, которая нетипичная для меня, но интересная многим. Такая относительно не мягкая, но при этом приятная. Посмотрим, что из этого выйдет. Давайте начинать. Итак, друзья, что по снастям? Карповичок небольшой, легкий, 4,8 метра. Ссылка будет в описании, если он еще будет в продаже на момент выхода ролика. 4,8 метра, строй 19. Надеюсь, видно. Леска 0,3, потому что здесь есть карпик. Основной груз, быстросъем и классические поводки на плетенке. Объясняю, почему на плетенке. Потому что, учитывая, что здесь есть рыба интересная, не просто карасик, возникает необходимость ставить толстую леску. Толстая леска на коротких отрезках, на поводках на таких, она становится дубовой, коловатой такой. Чтобы обеспечить относительную эластичность и мягкость, я ставлю поводки из плетенки. О, заброс. И что? Я хочу поймать. Вы видели? Забросы. Кто-то упер. Я хочу поймать сегодня крупного карасика. Вот здесь есть. Он мне очень интересен. И начинаю свою рыбалку со своего всегдашнего стартового состава в лице моллюсков двойки. Замешаны были они еще дома. Приехал сюда. И, недолго думая, начинаю на них ловить. Вот они. Друзья, нифига! Заброс, поклевка. Что это такое было? Что это было? Чья-то чешуя приехала ко мне. Прикол. Интересно, кто же это был? Похоже на карпа. Похоже на карпа. Судя по всплескам, тут идет нерест вовсю. Слышите? Прямо у берега он рыбу шебуршит. Вообще у нас на разных прудах, видите, по-разному. Где-то уже все, рыба отнерестилась, где-то еще только-только. Ёлопа, нифига себе. Засвистел. Карпушка, походу. Где тут мой подсак новый? Ну, хорошенький в смысле, что он дает жару. Так-то он, конечно, небольшой. Ух, блин. Идем. Хорош, хорош. Красавчик. Иди. Фу. Супер.
Друзья, ну вот такая красота. Отправляется в пучину. Смотрите, поклевонда. Свист этот, боже мой, как я люблю этот свист. А вы любите? Карпушка. Хорошенький. Интересненький. Подкилошненький. О, какой красотун. Утро перестает быть томным. Ты ж, блин. Сидит. А опять килошка, что ли? Опа! Да, красавчики они тут, конечно, все. Мирные. Убежал. Не захотел фототься. Ай, блин, прикол. Прикол. Ну ладно, беги. У меня тут оперативный простор практически отсутствует. Я сижу прямо у уреза воды. Тут небольшой такой настил из досок есть, на котором я как на жердочке мастился. И стараюсь тут практически не шевелиться, чтобы не уехать в воду просто-напросто. Поэтому все такое у меня движения скованные. Фу, ну класс. Карпухи активны, значит, сегодня. Походу до карася дело не дойдет. Он просто не успеет. Карп все выжрет сам. Смотрите. Тюкнул. Кто-то тюкнул. Ух ты, ух ты. Друзья, ну вот надо... Ё-моё, стоять.
пошел. Куда? Ух ты. Ребята, ну это просто чистый кайф. Ну так, может, это удочка. Ну а ты будешь позировать или тоже убежишь? О, какой красавец. Ну, поклевки такие прям карповые. Тыщ. Бабах. Ну, она прям, может быть, даже удочку из рук не выпускать. Сразу. Ах ты ж собака, сход. Или оторвал? Нет, сход. Смотрите на грузило. Это типичная карповая тема, когда от резких вот таких вот ускорений грузило разматывается. Если вы на воде уже огрузили, все верно, все правильно, можно это грузило в принципе заклеить. Если есть такое желание, тогда не будет оно разматываться. Просто капля суперклея. И Вася кот. Но тогда вы лишаетесь возможности подкладывать или подрезать его потом в будущем. Нужно будет как-то от клея избавляться. Друзья, ну что, надо бахнуть кофейца. Кто что-то кушает, пьет чаек, кофеек. Приятного аппетита. Мое почтение. Утро шикарное сегодня. Просто шикарное. Угу. Надо есть. Ага. Пошла доедание. Вот он. Ёпарасоте. Вот это дал. Вот это дал симфонию. Офигеть. Вырвал. Кто же это? Друзья, тут надо аккуратно. Не переусердствовать. Смотрите. Куда ты идешь? Куда ты идешь? Иди сюда. Там кусты. Туда нельзя. Блин, двумя руками. Это кто-то интересный. Полный сил и задора. Все как мы любим. Ну поднимись хоть посмотреть. Кто-то есть. Офигеть. Это амур, что ли? Тогда понятно. Или нет? Хорошенький. Обрызгал меня зачем? Мой подсак, блин, не влазит. Фу-ху-ху. Вот это вот товарищ интересненький. Я его хочу показать. Друзья,
Посмотрите на эту наглую морду. Так это прям сазанчик какой-то такой. Прогонистый, с какими-то ранами. Ух, какой морда. Фу-фу-фу-фу-фу. Кайф. Фу, блин, вот это красота, вот это красота, вот это рыбалка. Да, это не дикий водоем, но мне от этого ни холодно, ни жарко. Конечно, на диком было бы прикольно половить карпа, сазана. Но, друзья, у нас вокруг мегаполиса невыбитых диких водоемов, тем более с карпом и сазаном, нету в принципе. Вы сами знаете, если живете в крупных городах, что происходит поблизости. Что происходит? Ух ты, форель, блин. Какой. Это, конечно, поменьше, чем предыдущий. Что вытворяет? Просто пушка. Просто пушка. Идем поздороваемся. Сак не хочет залазить. Вот такой бутусик. Моллюсочки сегодня пашут за здрасте. Просто. Да блин. Вылетела удочка из руки. Друзья, надеюсь, вам видно, как работает палочка. По-моему, прекрасно гасит рывки рыбы. Прям не кол-кол. И приятно работать. И приятно работать. Амортизирует, гасит рывки рыбы просто отлично. Просто отлично. Тузики паркуются довольно просто. Вот такие вот ребята. Сегодня обещают жару, плюс 30 градусов. Вот сейчас вот солнышко поднимается, уже прям начинает поджаривать. Долго я здесь не выдержу, потому что место открытое. Солнце будет жарить нещадно. По-быстренькому сейчас отрыбачимся, кайфанем и двинем обратно. Сейчас моллюсков добьем, и надо будет развести что-то еще. Вот сижу и думаю, чтобы предложить рыбке. В последнее время мне нравится просто залазить рукой в свою сумку с разными прикормками, с разными вкусами и наугад доставать несколько. Или как миксовать и на это ловить. Это добавляет элемент неожиданности и интереса. Ну, конечно, ни о какой аналитическом подходе речи быть не может.
ты нафига себе. Кто этот? Вот это давит. Вот это давит. Надо поднять, чтобы палка работала. Но что-то такое. Там очень не хочет выходить на поверхность. Небольшой. Ну блин, чего же он так прет-то, ё-моё. Не могу в подсак уместить. Фу. Хорошо свистанул. Вот он. Дружочек. Проверяем быстросъем, чтобы все у нас было прикрыто-закрыто, потому что при таких ускорениях бывает, что и свинец разматывается, и быстросъем слетает. Красиво клюнул, красиво просвистел, все было по красоте. Фу. Все по красоте. Даже сброс случился. Ну, лучше сбросить, чем тянуть через себя во что бы то ни стало. Можно и поводок оборвать, и палку поломать при неумелых действиях. Так сбросили, погасили рывки и спокойненько потом парканули. Сошел. Жук. Победил в этой схватке двух якадзун. Ага, сидит. Ну, это кто-то не сильно большой. Мы сейчас быстро. Ох ты, это амур. Это амур. Друзья, похоже, амур попался в нашей сети. Ну-ка. А, амурчик. Хе-хе-хе. Идем. Все легко. Легко. Хорошенький товарищ. О, какой. Амуреныш.
Вот он. Попрыгун. Это у нас товарищ Амур. Амурик. Вот он, смотрите. Малышок. Беги, дружок. Друзья, какой кайф. Сегодня никого нету. Я один на пруду. Лучше для меня и не придумаешь. Как интроверты. Поклевка у амура такая была на подъем. Отличается от карповой. Ах, свистит, как свистит-то. Ну, тут надо дозировать. Я держу одной рукой, а второй просто помогаю. Ух ты! Делом. Здороваемся с камрадами. Ух, какой красавчик. Просто красавчик. Сейчас покажу, сами увидите. Очень красивый. О, какой. Оранжевый. Просто заглядение. Что еще надо для счастья? Друзья, ну все, заканчиваю рыбалку. Сами все видели, кайфанул по полной. Карпики сегодня не давали скучать. Отлично, шикарно отработали моллюски. Надеюсь, было интересно. Спасибо всем за просмотр. Всем пока, всем добра.